начинать? Ага. Приветствую вас, дорогие друзья! С вами снова Гришна Алиса. И сегодня с вами я и мой дедушка. Мы с ним сейчас будем жарить шашлык. Да, очень вкусная штука. Вот, вы видите, тут огонь и моего дедушку. Помаши. Ну, мы уже тут зажгли. Искорки летят наверх. Их не очень хорошо видно только. Вот костерчик. И как вы поняли, я на природе, но я не на даче, я на турбазе. Потому что у моего дедушки, у моей бабушки праздник. Годовщина свадьбы. 30, да, дед? Лет. 30 лет, но это будет только завтра. 15 января. Недавно был Новый год, я уже снимала видео, и там я вас поздравляла. Поэтому заново я вас поздравлять не буду. Со старым Новым годом. О, точно, вчера же был старый Новый год. Вот я вас с этим праздником поздравлю. Даже не вчера, а сегодня самый наступил. Ну да. Опачки. Сейчас. То там чуть-чуть. Чуть-чуть тут. А зачем ты ее затушил? Ну, чтобы она не горела, она это же я палкой буду. Там дальше я попала. Так вот, мы будем жарить шашлык. Кстати, дед, а нам баба подаст сигнал? Нет, мы ей подадим на окна. А? Будет готовы угли, тогда вот. Какой яркий костер. А что, у нас уже заготовлено мясо есть? Ну, а как? А что, это мы еще, получается, не разожгли, да? Ну, мы разожгли, это чтобы прогреть мангал, как бы, и от чего загорелись угли. Мы же угли сюда насыпем. Угу. Ну, Понятненько. Можно использовать рожек, такую жидкость, но она бывает нехорошая, вонючая, и поэтому вот по-настоящему дровами. Даже. Кстати, ты погромче говори, а то в камеру-то ничего не слышно. Ага. Я-то близко к камере нахожусь, а ты подальше, где-то 2 метра. Ой. Привет, и ты тоже? Здравствуйте, мы тут снимаем. Мы тоже тут показываем. Тоже Маш. Вы ее, правда, не видите, но она вам машет. Привет, бабаль. Слышь, Алиса, привет, папа. Она снимает, как где-то вот наши задние. Я пошла, Ой, туши в снег. Ух ты, как она. Смеюсь. Да потому что только что машина проехала, музыка такая, ты такой смотришь назад с таким удивленным лицом. Обычные люди вроде бы проехали, а ты с таким удивленным лицом смотришь. Дед, а на конечке деревяшки там уголь образовался? Да, это уголь. Блин, так дымится. Искорки наверх летят.
Мы недавно тут на горку ходили. Везде покатались. Ну какой? Ну мы же на горку А, недавно. мы тут. Угу. Прикольненько было. Мы, кстати, тут хлопушку уже делали. Там она светится. На камере не очень хорошо видно. А когда уголь надо будет класть? Алис, сейчас я засыпаю. Ага. Хорошо, будем ждать. У тебя там видео будет целый час, что ли, длиться? Нет. Весь процесс приготовления. У многих есть такое специальное видео под названием стрим. И оно длится даже 5 часов где-то. Да, и даже зарядки, чтобы посмотреть, не хватает. Костерчик. Я вам не буду с разных сторон показывать, потому что мне близко к нему нельзя подходить. Я вот так вот чуть-чуть прямо могу подойти. Вот так. Это максимально близко. Вот дед взял уголь. Не очень хорошо видно. Вот, отразилось. Наконец-таки он подошел. Это уголь. Ой-ой. Я, кстати, снимаю в варежках. Так, вот. Варежка? Да, как ты видишь. Фиолетовых. Да я-то В баллоневых. не глянул. Мне-то некогда, я жду. Угу. Сейчас засыпешь уголь. И будет еще теплее, а то у меня нос замерз. Ну, Да, чуть-чуть. Ой. Весь огонек засыпал. Смотри, чтобы конечек не загорелся. Что, надо теперь раздувать? да, сейчас будем. Ух ты, как это дымится. Ребята, вы не видите этого, но оно реально сильно дымится. Теперь надо будет сейчас раздуть. Вот, летели только что. Вот там еще чуть-чуть прям горит. Чуть-чуть, совсем чуть-чуть. Вон дед пошел, отворно, умственно. За бабой пошел там, сигналы какие-то подавать. А я пока с вами тут буду одна болтать. Ладно, пойдем мы, короче, ой, здравствуйте. Че, уже? Ладно, пошли. Ай-ай-ай. Ай-яй-яй. Ребятки, снег. Ой, вот. Вот это сжигает тут. Вон. Разжигается чуть-чуть. Ой, летят. Туши, Алиса. Главное, чтобы забор не загорелся. Ай. Вон, горит чуть-чуть, прям совсем чуть-чуть. Вон там иногда. Дед сейчас будет раздувать еще сильнее. Алис, отойди, ну ты что? Ничего не видно. Нифига. Вроде бы уже не так дымится. Во, пошел огонек, пошел. Конечно, сейчас пойдет. Затушить. Ты там упал, что ли? Да, там чуть-чуть упала маленькая штучка, она горела, я ее затушила. Ой. Так опять отходим. Отходим, ребятки. Вон там летит все. Летит. Там вот эти вот штучки, как будто бы танцуют. Это реально прикольно. Туши. Фух. Вон огонек. Я за ним буду где-то следить.
Вот дед еще зачем-то пошел. Ребятки, кстати, я хочу у вас спросить, как у вас дела? Всегда я хочу начать